В 8 часов в Украине вы смотрите новости на БТБ. Доброе утро. Президент Украины Петр Порошенко подписал закон о ратификации соглашения с Нидерландами и Австралией. В соответствии с документом Австралия получила право направить в Украину полицейский, военный и гражданский персонал. И наша сторона обязана предоставить австралийцам свободу перемещения, необходимую для их работы информацию. Нидерландам Украина передала полномочия на проведение расследования аварии Боинга. Представители этой страны будут руководить общей миссией. Всему персоналу разрешили иметь при себе оружие. Всего в Украину прибудет не более 700 представителей миссии. Группа международных экспертов миссии ОБСЕ приступила к работе на месте падения Боинга. Специалисты осмотрели территорию, на которой находятся части самолета. После выполнения своих функций миссия благополучно вернулась на место базирования. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко во время телефонных переговоров с премьерами Нидерландом Марком Рюте и Австралией Тони Эбботом. Глава государства также сказал, что благодаря ратификации парламентом соглашения с Австралией и Нидерландами с 1 августа на месте падения Боинга в ежедневном режиме смогут работать специалисты гражданской полицейской миссии. Однако Петр Порошенко отметил, важно, чтобы боевики поддерживали решение прекращения огня в радиусе 20 километров, так же, как это осуществляют силы антитеррористической операции. Контактная группа по урегулированию ситуации на востоке Украины договорилась об освобождении значительного количества заложников, захваченных террористами на Донбассе. Об этом сообщает официальный сайт Организации по безопасности сотрудничества в Европе. Кроме того, ОБСЕ создаст механизм мониторинга, который заработает после двухстороннего прекращения огня. Стороны также сошлись на необходимости обеспечить безопасный доступ международных следователей к месту падения Боинга. В частности, речь идет о прекращении огня в коридоре, в миссия ОБСЕ смогла добраться к месту исследования. Об этом сообщил вице-премьер, министр Украины Владимир Гройсман. Он также заявил, что боевики пообещали вернуть вагон с личными вещами погибших пассажиров. В минских переговорах участвовали Леонид Кучма, посол России в Украине Михаил Зурабов и официальный представитель председателя ОБСЕ Адельхейт Ильявини. Контактная группа продолжит работу на следующей неделе. В рамках рабочей э, контактной рамках группы, рабочей контактной группы решено, что коридор, который был сегодня проведен миссией ОБСЕ, ОБСЕ вместе с партнерами из Нидерландов и Австралии, будет поддерживаться прекращением любых боевых действий на этом маршруте, маршруте со стороны слову, боевиков. И это решение в рамках трехстороннего рамка группы Техтонии, сегодня так, принято. Пока только мой заместитель Александр Хаак имел контакты с переговорщиками на месте. И в конце наша команда добралась до места аварии. Я думаю, что это очень важно, потому что нам нужно постоянно иметь безопасный путь к месту аварии. Это ожидание людей и из Австралии, и из Нидерландов, и также из Малайзии. И я верю в то, что эту гуманитарную цель также разделяют все стороны. Арсений Яценюк останется в кресле премьера. За его отставку высказались только 16 депутатов. Парламент проголосовал за правительственный законопроект о секвестре бюджета и таким образом поддержал украинскую армию. Президент Петр Порошенко назвал это залогом совместной победы Украины и успешного проведения антитеррористической операции. Ведь ежедневно страна тратит на АТО 70 миллионов. Подробности смотрите далее в материале наших корреспондентов. Неочередное заседание Верховной Рады можно назвать днем сплошных интриг и практически исторических компромиссов. Депутаты собрались за закрытыми дверями, объясняя это тем, что парламент заслушает отчет Минобороны о ходе АТО. Допуск контингента, отчет министра обороны, а там ставились очень жесткие, но четкие вопросы, нуждающиеся в специальном допуске, потому что относятся к категории государственной тайны. Но причина не только в этом, уверены некоторые народные избранники. Откровенно вам скажу, дело не в том, государственная или не государственная тайна, а в том, что политики, когда видят много камер, принимают неправильные решения, а политические, а нам нужно Правильные. То, что нужные решения все-таки будут, стало понятно еще до начала заседания. Фракции, которые ранее вышли из коалиции, сообщили, что переговоры с правительством по поводу проблемных законопроектов привели к компромиссу. Правительство нас услышало. У нас была очень тяжелая ночь в переговорах с правительством. И то, что мы получили сегодня утром, фактически все предложения, которые выдвигала фракция Удар относительно отмены антисоциальных норм, были услышаны. Только что во фракции «Свобода» завершилась встреча с премьером Арсением Яценюком, и достаточно много вопросов нам удалось снять. Как результат, за законопроект о секвестре бюджета проголосовало конституционное большинство. Президент Петр Порошенко, который лично наблюдал за заседанием, назвал голосование совместной победой. Мы продемонстрировали, что украинский народ и парламент могут быть едиными, и это единство является залогом нашей победы. И у меня нет никаких сомнений, что мы это будем демонстрировать и в дальнейшем. После этого спикер ставит на голосование вопрос об отставке премьера. Но такое предложение поддержали только 16 парламентариев, два регионала и 14 нефракционных. Арсений Яценюк восприняла это очень лаконично. Сегодня в мировой экономике есть две новости. Первая – это то, что Аргентина объявила дефолт, а вторая – что Украина не объявила дефолт и никогда его не огласит. Уже на отдельном брифинге премьер раскрыл карты сути законопроектов. По его словам, внесенные изменения в госбюджет и налоговый кодекс позволят профинансировать армию без существенного ущерба для малообеспеченных украинцев. Ведь в частности, дополнительные доходы получат за счет увеличения рентной платы за использование природных ресурсов. Ренты за користь некопалыны? Рента за полезные ископаемые? первый раз мы повысили ренту с полутора до пяти процентов. Сегодня мы повысили с пяти до восьми процентов. Убежден, что компании Рената Ахметова с удовольствием будут платить повышенный налог. Рената Ахметова с удовольствием будут платить сбиченный податок. До конца года также вводится военный налог полтора процента заработающих граждан. Народные избранники уже распределили средства, которые планируют направить на поддержку армии и восстановление инфраструктуры разрушенных городов Донбасса. Там предусмотрены средства 9 миллиардов на финансирование вооруженных сил и почти 2 миллиарда 1,9 на возобновление разрушенных инфраструктур в Донецкой и Луганской области. Единственный законопроект, который сегодня не поддержали парламентарии, комментарии касается управления газотранспортной системой. Документ направлен на повторное второе чтение. Впрочем, премьер не сомневается, что закон все-таки будет принят. Ведь этот проект не выгоден только Российской Федерации. Я мою я убежден в том, что этот законопроект будет принят, что Россия не получит в собственность украинскую газотранспортную систему, что мы вместе с нашими европейскими и американскими партнерами по новому отстроим энергетическую карту Европы и мира. Это в интересах всех и в первую очередь в интересах украинского государства. Решать вопрос ГТС депутаты будут уже на ближайшей парламентской неделе. Следующее заседание намечено на 12 августа сессии будет вопрос об изменениях к избирательному законодательству. Ведь на встрече после заседания президент, спикер и премьер договорились с депутатами о сокращении избирательной кампании с 60 до 45 дней. Это сэкономит государству не один миллион гривен. Так, да, досрочные парламентские выборы это уже реальность. И не потому, что этого хотят некоторые народные депутаты или чиновники, а потому что 80% процентов украинцев требуют. Но это в любом случае не будет в будущем препятствовать нашей совместной работе, нашей вами работе. Наталья Пругар, Роман Ковтун, Олег Павлюченко, Александр Котельников, Бтб. Сила АТО уничтожили вражеский град в районе Суходольска Луганской области. Об этом сообщил председатель общественной организации гражданская инициатива «Право справа» Дмитрий Снегирев. Он подчеркнул, что уничтожена одна из трех огневых точек, которые активисты обнаружили в этом районе. Кроме того, по их информации происходит перегруппировка боевиков в направлении Суходольска. Дмитрий Снегирев предположил, что террористы готовят прорыв или разблокировку украинских войск на этом участке фронта. А в севере Донецке... Добро добровольческий батальон Луганска обезвредил группу боевиков. Среди силовиков один раненый со стороны террористов 15 убитых. Сегодня в Славянске возобновят работу все маршруты троллейбусов, сообщают в мэрии. Город полностью газифицирован. На 100% восстановлена подача воды и света. На самых загруженных перекрестках действует 6 светофоров. Санэпидемслужба завершила анализ воды в водоемах и колодцах. Ее качество отвечает норме. Налажен регулярный вывоз мусора. Кроме восстановительных работ в городе идут и плановые. К отопительному сезону уже подготовили 18 котельных и заменили 600 метров теплотрассы. Сенат США просит Барака Обаму признать ДНР и ЛНР террористическими организациями и внести их в черный список. По их утверждению такой шаг может привести к серьезным осложнениям для России. Соответствующую петицию подписали 19 американских сенаторов-республиканцев. Теперь слово за президентом США. Ранее Министерство финансов США уже ввело санкции против ДНР и ЛНР. И сегодняшнего дня в силу вступает третий уровень санкций ЕС по отношению к России. Напомню, новые санкции касаются доступа российских банков к европейским финансовым рынкам, введения барга на торговлю оружием, введения экспортных ограничений на товары двойного использования и доступа России к технологиям в нефтяном секторе. Также санкции затронули пять крупнейших банков России. Сбербанк, ВТБ, Газпромбанк, Внешэкономбанк, Россельхозбанк. А черный список физических Коррой. лиц пополнили еще восемь человек. Кроме этого, Совет ЕС призвал третьи страны присоединиться к ограничительным мерам в отношении России, чтобы оказать наибольшее давление на Кремль. Около 4 тысяч заемщиков военнослужащих обратились в банки относительно пересмотра условий кредитных договоров. Из них более чем по 3,5 тысячам случаев условия кредитования пересмотрены. Такую статистику приводит пресс-служба Нацбанка. 28 июля регулятор обратился с письмом к банкам, в котором напомнил о необходимости строгого и безусловного соблюдения положения законов Украины и рекомендаций НБО. Невыполнение законных требований является основанием для применения к нарушениям а нарушителям адекватных мер воздействия, отмечается в письме. Напомню, 8 июня вступил в силу закон, который запрещает начислять штрафные санкции военнослужащим за невыполнение ими обязательств перед предприятиями всех форм собственности, в том числе банками. Также мобилизованные освобождаются от уплаты процентов за пользование кредитом. На Михайловской площади в Киеве ночью горели палатки. Возгорание произошло со стороны улицы Трехсветительская. Об этом сообщают в соцсети активисты. А на Дарницком шоссе в столице был сильный пожар. Очевидцы предполагают, горела территория деревообрабатывающей фабрики. На этом у меня пока все. До встречи. Внедрение системы противодействия коррупции в контролирующих органах и влияние общественности обсудят представители СБУ и эксперты. Депутаты Киевского горсовета передадут автотехнику батальонам территориальной обороны. Решение проблем эвакуации украинцев из зоны АТО обсудят чиновники и волонтеры.